Зацепил, друзья, какого-то монстра. И я даже не могу с ним ничего сделать. Смотрите, что делает. Он собрал все кувшинки. Я не знаю, что это за парень. Друзья, всем привет! Ну вот уже и сентябрь месяц. Долго думал, куда мне поехать порыбачить. И решил все-таки я выехать порыбачить на боковой кивок. Выбрал водоем, там где много кувшинки, всяких зарослей, камышей. Даже в ветреную погоду здесь можно поплавать, поискать ройки. Я уже здесь рыбачил не один раз, есть и видео с этого водоема. Приехал, еще только рассветало, пока накачал лодку, собрал снасти, выплыл, и уже поднялось солнышко. Где-то сейчас примерно пол 7 утра. Взял с собой 2 удочки. Сзади у меня в чехле удочка Феникс. А рыбачить я начну, как обычно, на Cold Dragon. За эти снасти я вам уже рассказывал не один раз. Шнур у меня 0,35, мормышка 2 номер. Рыбачить буду на горох. Горох тоже уже прицепил. Так, подсак сразу на место. Больше ничего такого не брал. Подсак, удочки, горох вареный. Все. Сейчас выплываем и ищем ройки. Рыбачить буду по ройкам. Искать ройки и буду пытаться поймать трофейного карпа или сазана. Начну рыбачить сначала водоема. И потом буду спускаться вниз по течению. Проплывать буду по всем кувшинкам, искать ройки. Водоем в плане рыбалки очень тяжелый. Бывало, приезжал я сюда, находил карпа или сазана в начале водоема. Приезжал через месяц. В начале водоема карпа не было, а попадался только в конце водоема. Одним словом, придется сегодня немало поплавать. Ну вот там вот начало водоема, где встает солнышко. Вот оттуда примерно я начну. И поплыву вот так вот вдоль кувшинок. Вдоль кувшинок. И так еще 1,5 километра. Водоем он не широкий, но очень длинный. Когда заплываете в кувшинки, старайтесь плыть очень медленно и как можно тише. Иначе у вас не получится подкрасться к сазану. Это очень пугливая рыба. Он заплыл в кувшинки, пока роек не вижу. Какой вывернулся карпик. О, хороший. О. Сейчас мы его. Не сдается.
Хороший кабанчик. О. Давай, давай, дорогой. Ух ты. Вот это да. О, есть. Ух ты. Вот вам и первый сазан, друзья. Проплавал минут, наверное, 15 по кувшинкам, да только выплыл. Я тут в одном месте кручусь. Одна ройка не сработала в кувшинках, глубоко в кувшинках. Пока подкрался, я опустил. Он, наверное, меня или увидел, или услышал. Тихо, тихо. Сейчас посажу его в мешок. Ну, смотрите, чем не ракета, да? Красавчик. Так, сажу его в мешок и продолжаем дальше рыбалку, друзья. Хоть и ветер восточный. Кстати, ребята, сегодня восточный ветер стоит целый день и дует сейчас с востока. Но ройки есть и первая поклевка тоже есть. Проплывал также вдоль берега под камышом. В камыше тоже слышу, чмокает рыба. Но камыш здесь очень-очень густой. Рыба чмокает прям там в самых-самых зарослях. И глубина здесь небольшая. В камыше где-то сантиметров 30 максимум. Поэтому буду продолжать дальше искать ройки по кувшинкам. Решил, ребята, достать удочку Феникс. Буду пробовать и на ту рыбачить сегодня. Сазан рыба сильная. Ловлю тем более ее в кувшинках. И если вдруг, не дай бог, увижу я большую огромную ройку, то там может и колдрагон не выдержать. Крадусь к ройке. Видите, вон, это метров 6 от меня. Очень большая ройка. Их тут несколько. Одна ройка вообще вот под лилиями, под кувшинками. Но поменьше. Просто проверю. Хочу проверить, кто это роется. Так, поклевки нету. А тут, это, наверное, линь. Очень быстро перемещается. А ну-ка, сейчас мы попробуем догнать его. Поклевка была, но была поклевка, гороха нету. Ё-моё. Пошел кивок вниз. Сделал подсечку, но мимо. Так, сейчас быстро перецепляемся. Чтобы вон ройка, видите? С другой стороны. Вот это я полянку нашел, друзья. Вот это полянка. Сразу 4 ройки одновременно. Там вон еще одна ройка с той стороны. Он ходит аж в кувшинках туда-сюда. Обидно сошел, но думаю, далеко он не уплыл. Так. Опа, опять, ну что ты сделаешь?
Опять поклевка, опять. Опять мимо. Ё-моё. Может он цепляет, а не клюет. Но мне кажется, что клюет. Ёлки-палки. Второй сход подряд. Приезжаешь на рыбалку, плаваешь, вроде бы и роек много. Начинаешь по этим кувшинкам подкрадываться, а листочки шелестят по дну лодки. Рыба все прекрасно слышит, видит также и чувствует своей боковой линией все эти волнения на поверхности воды. И из 10 увиденных роек получается подкрасться только, ну, может, к 3-4 ройкам. Особенно если эти ройки глубоко в кувшинках. Если где-то в начале, там не проблема. Есть. Оборвал. О, фух, думал оборвал снасть. Не оборвал снасть он, а на крючке. Друзья, чешуя. Ё-моё. Там дрова еще пилят. Не знаю, слышно вам или не слышно. Подсек, он сразу на меня пошел. И да, буквально сразу и сошел. Значит, сколько я езжу, рыбачу на боковой кивок, а на боковой кивок я рыбачу очень часто. Роек больше всего, когда пасмурная погода, тихая. Если же вот как сегодня, переменная облачность или солнечно, то ройки вы встретите, ну, как это обычно бывает, с самого утра и часиков до 9. Все, как поднимется только повыше солнце, ройки сразу исчезают, сазан и карп поднимаются к поверхности воды, стоят под лилиями, стоят в камыше, тоже там на поверхности воды, можно сказать так. Почему так, не знаю, может греются, может наоборот прячутся в тень. Ой, хороший кабан. О. Ничего себе, сопротивляется. Фу. Вот это кабанище. Да подожди ты. Охренеть. На глубине клюнул. Ну, примерно полметра. Все никак не сдается. Еще главное его завести в подсак. О, все. Опа. Вот это да. Плавником порезал мне руку. Это, друзья, сазан. Это настоящая торпеда, ребята. Смотрите, какой хвост у него. Здоровенный.
Сам такой вытянутый, длинный. Это, наверное, одна из самых сильных рыб, которую я ловил. Я не знаю, говорят, еще толстолоб сильная рыба. Амур. Но я таких не ловил, больших толстолобов, амуров. Пока могу судить только по сазанчику. Сазанчик, конечно, сопротивляется, будь здоров. Клюнул на горох в кувшинках на глубине сантиметров 50. Подплываю к кройке. Сбоку стараюсь всегда. Он тогда не так боится карп или сазан. Так. Ну. Все, лодку начинает крутить. Карп проводится дальше. Достаем плавненько. Достаем. И опять подплываем к кройке. А так, друзья, приходится бороться с ветром. По-другому никак. Ой, какая ройка. Какая ройка, друзья. Я думаю, это карп. Надеюсь на это. О, перешел сюда, ближе, ближе идет ко мне. Так, вижу, где ты. Идет на лодку. Дальше, слава богу. Потому что если пошел бы на лодку, то брал бы, потом увидел лодку и убежал бы. Ты посмотри на него. Она небольшой карп. Да ё-моё. Смотрите, какие пузыри пошли. Ай-яй-яй-яй. Зацепил, друзья, какого-то монстра. И я даже не могу с ним ничего сделать. Камера во время поклевки выключилась. Смотрите, что делает. Он собрал все кувшинки. Я не знаю, что это за парень. Как мне его достать? Смотрите, удочка как согнулась. О, вышел с кувшинок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, кабан. Он еще и за плавник зацепился. Вот что он такой борзый. Ёлки-палки. Ну, я не знаю, сколько килограмм в нем, но очень много. Ой-ой-ой-ой. Опа. Да что такое? Ветром лодку тянет, крутит, куда попало. Вот это да. Все, достал я его. Фу, вот это да.
Дал мне жизни парень. Ого. Сейчас посмотрим, какой тут он. Насколько он затянет. Ого. Хорош. Хороший парень. Я думал, уйдет. Так. Стой, прыгаешь. Ой, смотрите, ребята. Какая торпеда. Я не знаю, сейчас, наверное, сразу взвешу его. Наверное, 7, может 6-7 килограмм где-то. Ух, какой парень. Увидел ройку, оно еще и ветер. Ройка не особо большая. Удочку Феникс я уже сложил, положил в чехол. Была только у меня Cold Dragon. Подплыл к ройке, оно еще ветром тянет. Ой, кое-как добрался до нее. Опустил в ройку наживку горох. Выключается камера и сразу поклевка. И он как даванул, тут надо и камеру включать по новой. И нужно его держать. Одной рукой я его не мог удержать. Он собирал тут все кувшинки подряд. Крючок большой. Ему тут что-то повредило. Видите, сколько тут крови. Все в крови. Лодка вся в крови. Поэтому отпускать его нету смысла. У меня уже 2 есть в мешке. Обычно я тех карпов, которых забагриваю, или сазанов, я их отпускаю. Так, я думаю, будет по-честному. Но в этот раз мне придется его забрать. Он не выживет. Вон, видите, сколько крови. Так, килограммы выставлены. Так, поднимаем. Практически 6700. 6600 будем считать. 10 часов утра. Если быть точнее, 10:30. 10:30. Плаваю уже где-то, наверное, минут 30 или 40. Не видел ни одной ройки. Ставьте, ребята, лайки обязательно. Пишите комментарии, не забывайте. Всем пока.